славном городе в Муроме во селе было в Карачарове, сиднем сидел Илья Муромец. Илья Муромец, крестьянский сын, сиднем сидел цело 30 лет. Уходил государь его батюшка с родимою, с матушкою на работушку, на крестьянскую. Как приходили два калики-перехожие, приходили под окошечко косяще-то. Ай же ты, Илья Муромец! Илья Муромец, крестьянский сын! Отворяй каликам ворота широкие! Ты пусти калик себе во дом! Ай же вы, калики перехожие! Не могу отворить ворот широких! Сиднем сижу цело 30 лет. Не ходят мои ножки резвые, не служат мои руки белые. Вставай-ка, Илья, на резвые ноги, отворяй-ка ворота широкие, ты пускай калик к себе во дом. Вставал Илья на ноги резвые, отворял ворота широкие и пускал калик к себе во дом. Приходили калики-перехожие, они крест кладут по-писаному, поклон ведут по-ученому, наливают чарочку питьяца медвяного, подносят-то Илья Муромцу. Как выпил он чару питьяца медвяного, богатырское его сердце разгорелося, его белое тело распотелося. Что чувствуешь в себе, Илья? Слышу в себе силушку вели... Работушку. И домой они отправлялись. Как пришли домой, они дивуются. Илья Муромец по избе похаживает. Тут стали его расспрашивать, как на ноги встал, вошел в силушку. Илья Муромец и поведал им, как приходили калики-перехожие, поили его питьяцом медвяным, в руки ноги пришло владенница, и получил он силушку великую. Пошел Илья в раздольице поле чистое, видит, мужик ведет жеребчика немудрого, бурого жеребчика, косматенького. Покупал Илья того жеребчика, становил жеребчика в сруб на 3 месяца, кормил его пшеном белояровым, поил свежей ключевой водой. И прошло поры времени 3 месяца, стал Илья жеребчика по 3 ночи в саду поваживать. 3 росы его выкатывал. Подводил котыну ко высокому и стал бурушка через тын перескакивать и в ту сторону, и в другую сторону. Тут Илья Муромец, сын Иванович, седлал добра коня, зауздывал. Брал у батюшки, у матушки прощенница, благословенница, и поехал в раздольице поле чистое. Из того ли то города, из Мурома, из того села до Скорочарова, выезжал удаленький дородный добрый молодец. Он стоял за утренню во Муроме, ай, к обедне поспеть хотел он в стольный Киевград. Да и подъехал он ко славному ко городу Черникову. У того ли города Чернигова нагнано-то силушки черным-черно,
Ай, черным черно, как черноборона. Так пехотою никто тут не прохаживает, на добром коне никто тут не проезживает, птица черный ворон не пролетывает, серый зверь да не прорыскивает. А подъехал, как к силушке великой, он как начал эту силушку великую, стал конем топтать, да стал копьем колоть. Ай, побил он эту силу всю великую. Он подъехал-то под славный, под Черниговград. Выходили мужички, да тут черниговские, отворяли-то ворота во Черниговград, а и зовут его в Чернигов воеводы. Ай же, мужички, да вы черниговские, я не иду к вам во Чернигов воеводою, укажите мне дорожку прямоезжую. Прямоезжую, да в стольный Киевград. Ты удаленький, дородный, добрый молодец, ай ты славная, богатырь святорусский. Прямоезжая дорожка заколодила, заколодила дорожка, замуравила. Ай по той ли по дорожке прямоезжей, да и пехотою никто не прохаживал, на добром коне никто да не проезживал. Как у той ли то у грязи, то у черной, да у той ли у березы, у покляпая, да у той ли речки, у смородины, у того креста, у Леонидова, сидит соловей-разбойник на сыром дубу. Сидит соловей-разбойник, Одихмантьев сын. А то свищет соловей, да по соловьему. Он кричит, злодей-разбойник, по-звериному. От его ли-то от посвисту соловьева, от его ли-то от покрику звериного, то все травушки-муравы уплетаются, все лазоревы цветочки отсыпаются, темные лесушки к земле все преклоняются. А что есть людей, то все мертвы лежат. Прямоезжую дороженькой 500 есть верст, ай окольной ей дорожкой цело 1000. Он пустил добра коня да и богатырского, он поехал-то дорожкой прямоезжей. Его добрый конь да богатырский с горы на гору стал перескакивать, с холма на холму стал перемахивать, мелкие реченьки, озерка промеж ног спущал. Подъезжает он к речке Космородинке. Так от той он ко грязи, так о черной, так от той ей ко бирюзик ко покляпая, к тому славному кресту к Леонидову. Засвистал-то соловей, да и по соловьему, закричал злодей-разбойник по-звериному. Так все травушки-муравы уплетались, да и лазоревы цветочки отсыпались, темные лесушки к земле все преклонялись. Добрый конь да богатырский спотыкается. Ай, как старый от казак да Илья Муромец берет плеточку шелкову в белрученьку, а он бил коня да по крутым ребрам. Ах ты, волчья сыть, да травяной мешок, али ты идти не хошь, али нести не можешь? Не слыхал ли посвисту соловьева?
Не слыхал ли покрику звериного? Не видал ли ты ударов богатырских? А идут старый казак да Илья Муромец. Доберет он свой лук тугой разрывчатый. По своей берет во белой ручушке. Он тетивочку шелковеньку натягивал, да он стрелочку каленую накладывал, да он стрелил с того соловья-разбойника, ему выбил право ухо за косицей. Он спустил-то соловья да на сыру землю, пристегнул его ко правому костремечку булатному. Он повез его по славну по чисту полю, мимо гнездышка повез до Соловьиного. В том гнездышке до Соловьиной, а случилось быть, да и три дочери. А и три дочери его любимых. Больше дочка смотрит в окошечко косяще-то, говорит она да таковы слова. Едет-то наш батюшка чистым полем, а сидит он да на добром коне. Довезет он мужичище деревенщину, да у правого у стремени приковано. Поглядела его друга дочь любимая, говорила-то она да таковы слова. Едет батюшка раздольницам чистым полем, да везет он мужичище деревенщину, да ко правому костремени приковано. Поглядела его меньше дочь любимая, говорила-то она да таковы слова. Едет мужичище деревенщина, да и сидит мужик на добром коне, да и везет-то отца батюшку у стремени, у булатного у стремени приковано, ему выбито-то право око со косицею. Ай же, мужевья наши любимые! Выберите-ка рогатины звериные! Добежите-ка в раздольице чисто поле, да вы бейте мужичища деревенщину. Эти мужевья да их любимые, зятевья то есть да соловьиные, похватали как рогатины звериные, да и бежали-то они да во чисто поле, к тому ли к мужичищу деревенщине, да хотят убить-то мужичища деревенщину. Ай же, зятевья мои любимые, побросайте-ка рогатины звериные. Вызовите мужика да деревенщину, в свое гнездышко зовите соловьиное. Да кормите его ествушкой сахарною, да выпойте его питьицем медвяным, да и дарите ему дары драгоценные. Эти зятевья да соловьиные побросали-то рогатины звериные, а и зовут-то мужика да и деревенщину в то гнездышко в соловьиное. Да и мужик-то деревенщина не слушался. А поехал он по славну по чисту полю, прямоезжую дорожкой в стольный Киевград. Он приехал-то во славный стольный Киевград, а ко славному ко князю на широкий двор. А и Владимир князь, он вышел с обождей церкви. Он пришел в палату белокаменную, во столовую свою вагоринку. Они сели есть да пить, да хлеба кушайте, да пообедайте. А и тут старый казак да Илья Муромец становил коня да посереть двора. Сам идет он во палаты белокаменные, проходил он во столовую во горенку. На пету он дверь-то прозмахивал, крест отклал-то он по писаному,
вел поклоны по ученому, на все на три, на четыре на сторонке низко кланялся, самому князю Владимиру в особину, еще всем его князьям да подколенный. Тут Владимир князь стал молодца выспрашивать. Ты скажи-ка, ты откулешный, дородный, добрый молодец? Тебя как-то молодца да именем зовут? Полкрику звериного. Ай, да старый я казак ты, Илья Муромец. Мои раночки кровавые запечатались, да не ходят-то мои уста сахарные. Не могу я засвистать да по-соловьему, закричать-то не могу я по-звериному. Ай, велика князю ты Владимиру, налить чару мне да зелена вина. Я повыпью-то, как чару зелена вина. Мои раночки кровавые пораскроются, да уста мои сахарные порасходятся. Да тогда я засвищу да по-соловьему, да тогда я закричу да по-звериному. Ты, Владимир, князь достойно киевской, ты поди в свою столовую в Огоринку, наливай-ка чару зелена вина, ты немалую стопу да полтора ведра подноси-ка к соловью, к разбойнику. Тут Владимир, князь достольный киевской, он скоренько шел в столову свою Горинку, наливал он чару зелена вина, да немало он стопу, да полтора ведра разводил медами он стоялыми. Приносил-то он ко соловью-разбойнику. Соловей-разбойник Адихмантьев сын принял чарочку от князя он одной рукой, выпил чарочку-то соловей одним духом. Засвистал, как соловей-то по-соловьему, закричал разбойник по-звериному. Маковки на теремах покривились, а оконинки в теремах рассыпались от его отпосвисту соловьеву. А что есть людюшек, так все мертвы лежат. А Владимир, князь от стольной киевской, куни шубонькой укрывается. А и тут старый казак да Илья Муромец, он скорешенько садился на добра коня, а он вез-то соловья да во чисто поле, и срубил он ему-то буйную голову. Тебе полнотка свистать да по-соловьему, тебе полнотка кричать да по-звериному, тебе полнотка слезить до отцов матерей, тебе полнотка вдавить до жен молодых, тебе полнотка пущать-то сиротать до малых детушек. А тут век про Илью да старину поют, синему морю да на тишину, а вам, добрым людям, на послушание. Из того ли из города, из Мурома, из того ли села до Карачарова, была тут поездка богатырская. Выезжает оттуль да добрый молодец, старый казак да Илья Муромец. На своем ли выезжает на добром коне, и в том ли выезжает в окованном седле. И он ходил гулял да добрый молодец, а там ладости гулял да он до старости. Едет добрый молодец, да во чистом поле,
и увидел добрый молодец да латарь камешек. И от камешка лежит три хостани, и на камешке было подписано: в первую дороженьку ехать и убиту быть, во другую дороженьку ехать и женату быть, третью дороженьку ехать и богату быть. Стоит старенькой да издевляется, головой качат, сам выговаривает: сколько лет я во чистом поле ходил, гулял да езживал, а еще такого чуда не нахаживал. На что поеду я в ту дороженьку, да где богату быть? Нет у меня да молодой жены, и молодой жены да любимой семьи. Некому держать, тащить до золотой казны, некому держать до платья цветного. Но на что мне в ту дорожку ехать, где женату быть? Ведь прошла моя теперь вся молодость. Как молоденькую ведь взять, да то чужа корысть. А как старую-то взять, так на печи лежать, да киселем кормить. Разве поеду я ведь, добрый молодец, ай, в отую дороженьку, где убиту быть? Ай, пожил я ведь, добрый молодец, на сем свете, и походил, погулял ведь, добрый молодец, во чистом поле. Но поехал добрый молодец в ту дорожку, где убиту быть. Только видели добромолодца ведь сядучи, как не видели добромолодца поедучи. Во чистом поле да курева стоит да пыль столбом летит. С горы на гору добрый молодец поскакивал, с холма на холму добрый молодец попрыгивал. Он ведь реки-то озера меж ног спущал, он синие моряты на кол скакал. И наехал добрый молодец на грязи на Смоленский, где стоят ведь 40 тысяч разбойников, и пели ночные тати по дорожке. И увидели разбойники да добромолодца старого казака Илью Муромца. Огонь же вы, мои братцы и товарищи! И разудалики вы, да добромолодцы! Принимайтесь-ка за добромолодца! Отбирайте от него да платье цветное! Отбирайте от него, да что ли, добра коня! Видит тут старый казак Илья Муромец, видит он тут, что да беда пришла, да беда пришла, да неминуемо. Какой же вы 40 тысяч разбойников и тех летателей ночных да подорожников? Ведь как бить, трепать вам будет старо некого. Но ведь взять-то будет вам со старого да нечего. Нету старого да золотой казны, нету старого да платья цветного, а и нету старого да камня драгоценного. Только есть у старого один ведь добрый конь у старого да богатырской. И на добром коне ведь есть у старого седелышко, есть седелышко да богатырское, то не для красы, братцы, не для басы, ради крепости да богатырские. И чтоб можно было сидеть да добромолодцу, биться, ратиться добромолодцу, да во чистом поле,
но еще есть у старого на коне уздечка тесьмяная. И в той ли во уздечке вдова тесьмяные, как зашито есть по камешку, по яхонту, то не для красы, братцы, не для басы, ради крепости до богатырской. И где ходит, ведь гуляет мой добрый конь, и среди ведь ходит ночи темные, и видно его да за 15 верст, да равномерный их. Но еще у старого да на головушке да шеломчат колпак, шеломчат колпак, да 40 пудов. Но не для красы, братцы, не для басы, ради крепости да богатырские. Да что же вы долго дали старому да выговаривать? Принимайтесь-ка вы, ребятушки, за дело ратное. Видит тут старый казак Илья Муромец, видит он тут, что да беда пришла. Да беда пришла, да неминуема. А и тут ведь старому да за беду стал. И за великую досаду показалось. Снимал тут старый с обуйной головы да шеломчат колпак. И он начал, старенький, тут шеломом помахивать. Как в сторону махнет, так тут и улица. А и в другую он махнет, так переулочек. А видят тут разбойники, да что беда пришла. И как беда пришла, и неминуемо. Да ты останься, добрый молодец, да хоть на семена. Он прибил, прирубил всю силу неверную и не оставил разбойников на семена. Обращается ко камешку колатарю, и на камешке подпись подписывал. И что ли очищена твоя дорожка прямоезжая? И поехал старенький по ту дорожку, где женату быть. Выезжает старенький до Чистополя. Увидал тут старенькой палаты белокаменные. Приезжает тут старенький к палатам белокаменным. Увидала тут да красная девица, сильная поляница удалая. И выходила встречать да добро молодца. И пожалуйтесь ко мне, да добрый молодец. И она бьет челом ему, да низко кланяется. И берет она добро молодца, да за белые руки. За белые руки, да за золотые перстни. И ведет ведь добро молодца, да во палаты белокаменные. Посадила добро молодца, да за дубовый стол. Стала добро молодца она угащивать. Стала у добро молодца выспрашивать. Ты скажи-ка, скажи мне, добрый молодец, ты какой земли есть, да какой орды? И ты чьего же отца есть, да чьей матери? Еще как же тебя именем зовут, а завеличают тебя по отечеству. И ты по что спрашиваешь об том, да красная девица? А я теперь устал, да добрый молодец. А я теперь устал, да отдохнуть хочу. Берет тут красная девица да добро молодца. И как берет его да за белые руки, за белые руки да за золотые перстни, как ведет тут добро молодца в ату или спальню богато убранную, и ложит тут добро молодца на ту кроваточку обманчивую.
Ай же ты, душечка, да красная девица. Ты сама ложись, да на ту кроватку, на те самую. И как хватил тот добрый молодец да красную девицу. И хватил он ей да попад подушки и бросил на тую на кроваточку. Как кроваточка-то эта подвернулась, и улетела красная девица в оттодного глубокого обрез. Огой же вы, братцы мои, да все товарищи! И разудалые, да добрые молодцы! Отворяет погреба глубокие, выпускает 12 да добрых молодцев и все сильных могучих богатырей. Едину оставил саму, дабы погребе глубокое. Бьют-то челом, да низко кланяются и удалому да доброму молодцу и старому казаку Илье Муромцу. И приезжает старенький ко камешку калатарю, и на камешке-то он подпись подписывал. И как очищена и та дороженька да прямоезжая. Но направляет добрый молодец до своего коня. Наезжает Святогор-богатырь по чистом поле. Он на сумочку да скоморошную. Он с добра коня да не спускается. Хотел поднять погонялкой эту сумочку. Эта сумочка да не ворохнется. Он берет сумочку да одной рукой. Эта сумочка да не шевелится. Как берет он обоим рукам, принатужился он силой богатырской. По колену шел да в мать сыру землю. Эта сумочка да не шевелится. Не шевелится да не поднимется. А много я по свету езживал, а такого чуда я не видывал, что маленькая сумочка да не шевелится, не шевелится, да не сдымается, богатырской силы не сдавается. Верно, тут мне Святогору, да и смерть пришла. Уж-то верный богатырский конь порычает теперь хозяина. Как схватился он за ту уздечку серебряную, он за ту подпругу золоченую, да то стремечко-то за серебряно. Богатырский конь да принатужился, а повыдернул он Святогора из сырой земли. Тут садился Святогор да на добра коня и поехал во чисту полю он к отым горам да Араратским. Утомился Святогор, да он умаялся с этой сумочкой да скоморошной. И уснул он на добром коне, заснул он крепким богатырским сном. Из-под далече да лече, из Чистополя, выезжал старый казак да Илья Муромец, Илья Муромец да сын Иванович. Увидал Святогора он богатыря. Что за чудо вижу во чистом поле, что богатырь едет на добром коне. Под богатырем-то конь, как будто лютый зверь, а богатырь спит крепко-накрепко. Ох ты, гой еси, удалый добрый молодец! Ты что, молодец, да издевайся! А ты спишь ли, богатырь, аль притворяйся? Не ко мне ли старому, да подбирайся!
А на это я могу ответ держать. От богатыря да тут ответу нет. А вскричал ли я да пуще прежнего дозычным голосом, от богатыря да тут ответа нет. Разгорелось сердце богатырское, как берет он палец булатный, ударяет он богатыря да по белым грудям. А богатырь спит, не просыпается. Рассердился тут да Илья Муромец, разъезжается он во чисто поле, и с разъезда ударяет он богатыря, пуще прежнего он палец булатную. Не просыпается. Рассердился тут старый казак да Илья Муромец, а берет он шалопугу подорожную, а немалую шалопугу, да во 40 пуд, разъезжает солнце чиста поля, и ударил он богатыря по белым грудям, и отшиб он себе руку правую. Тут богатырь на коне, да просыпается. Как больно, русский мыш кусается. Поглядел богатырь в руку правую, увидал тут Илью Муромца. Он берет Илью да за желтые кудри, он кладет Илью да на сырую землю, как с конем его да богатырским. Начал спрашивать да он, выведывать. Ты скажи, удалый добрый молодец, ты коей земли, да ты какой орды? Если ты богатырь святорусский, так поедем мы до Вочистополя, попробуем мы силу богатырскую. Ай же ты, удалый, добрый молодец! Я вижу силушку твою великую. Не хочу я с тобой сражаться. Я желаю с тобой побрататься. Святогор богатырь соглашай. До добра коня да опущается. И раскинули они тут бел шатер, а коней спустили во луга зеленые, во зеленые луга не стреножили. Сошли они оба во белой шатер, они друг другу порассказались, золотыми крестами поменялись, они друг с другом да побратались, обнялись они, поцеловались. Святогор богатырь да будет больший брат, Илья Муромец да будет меньший брат. Хлеба с соли тут они откушали, белые лебеди порушили и легли в шатер да опочив держать. И недолго, ни мало спали 3 суточек. На 4-е они да просыпались, и в путь дорошеньку да отправлялись. Как седлали они до коней добрых, и поехали они да не в Чистополе, а поехали они да по святым горам да Араратский. Прискакали на гору Елеонскую, как увидели они это чудо чудное, да диво дивное, на горы на Елеонске, как стоит тут до дубовый гроб. Как богатыри с коней спустились, они как гробу к этому да наклонились. А кому в этом гробе лежать сужено? Ты послушай-ка, мой меньший брат, ты ложись-ка во гроб, да померяйся. Тебе ладен ли да тот дубовый гроб?
Илья Муромец да тут послушался своего ли братца большего. Он ложился, Илья, да в тот дубовый гроб. И этот гроб Ильи да не поладился. Он в длину удлинен и в ширину широк. И вставал Илья да с того гроба, а ложился и в гроб да Святогор богатырь. Святогору гроб да поладился в длину по мере и в ширину как раз. Ай же ты, Илья, да мой меньший брат, ты покрой-ка крышечку дубовую. Полежу в гробу я, полюбуюся. И закрыл Илья крышечку дубовую. Ах же ты, Илюшенька да Муромец, мне в гробу лежать да тяжелешенько. Мне дышать-то нечем, да тошнёхонько. Ты открой-ка крышечку дубовую. Ты подай-ка мне до свежего воздуха. Как крышечка не поднимается, даже щилочка не открывается. Ты разбей-ка крышечку саблей острою. Илья Святогора послушал. Берет он саблю острую, ударяет по гробу дубовому. А куда ударит Илья Муромец, тут становится облачко железное. Начал бить Илья да вдоль и поперек. Все железные облачки становятся. Ах ты, меньший брат, да и Илья Муромец. Видно, тут мне богатырю кончинушка. Ты схорони меня да во сыру землю. Ты берит-ка моего коня да богатырского. Наклонись-ка ты к гробу, ко дубовому. Я вздохну тебе да в личко белое. У тебя силушки да поприбавится. У меня головушка есть с проседью. Мне твоей-то силушки не надобно, а мне своей-то силушки достаточно. Если силушки у меня да прибавится, меня не будет носить да мать сыра земля. И не надо мне твоего коня да богатырского, а мне-ка служит верой правдою мой старый бурушка Каскадин. Тут, братица, да распростились. Святогор остался лежать да во сырой земли, а Илья Муромец поехал по Святой Руси к тому ко городу, ко Киеву, а ко ласковому князю, ко Владимиру. Рассказал он чудо чудное, как схоронил он Святогорода богатыря на той горы, на Елеон. Да тут Святогору и славу поют, а Илье Муромцу да хвалу дают. А на том былинка и закончилась.